Добро пожаловать на канал Байки Механика. Эта история потрясла меня до глубины души, и я хочу, чтобы вы услышали историю Маши. Почему он ушел? Этот вопрос жжет меня каждый раз, когда снег падает за окном. Я стою у окна, смотрю, как хлопья кружатся в свете фонарей, и все возвращается, та ночь, его шаги, хруст снега под его ботинками. Артем уходил, а я осталась. В руках скомканный листок, на котором я нацарапала: «Не уходи. Мы все исправим». Я хотела бросить его ему в лицо, но только сжала бумагу сильнее, будто могла удержать его так. Мы поссорились накануне. Слова рвались из меня, острые, как ножи. «Ты всегда бежишь, Артем. От меня, от себя, от всего», — кричала я, стоя в дверях. Он не обернулся. Только бросил: «Я вернусь, когда буду готов». Ложь. Я знала это, потому что его обещания всегда были пустыми. Он не умел оставаться. Я видела это в его глазах, тень, которая появлялась, когда он смотрел на меня слишком долго. Словно я была зеркалом, в котором он не хотел видеть свое отражение. На вокзале было холодно. Я не пошла за ним, хотя все внутри кричало: «Беги, останови». Но что бы я сказала? Он уже решил. Его рюкзак, старый потертый, болтался за спиной, а в нем вся его жизнь. Пара свитеров, блокнот с его каракулями и билет. Куда? Я не знала. Он не сказал. Поезд лязгал, унося его прочь, а я осталась с этим вопросом: почему? 15 лет прошло с той ночи, когда Артем ушел, и я думала, что навсегда похоронила его в своей памяти. Но в тот день, когда снег снова хрустел под чьими-то шагами, я почувствовала, как прошлое ожило. Я была в кафе, протирала стойку, когда услышала, как соседка шептала о каком-то мужчине, что бродил у старого дома. «Седой, с рюкзаком, как призрак», — сказала она. Я знала, кто это, еще до того, как он вошел. «Артем?» Он вернулся. Я выглянула в окно и увидела, как он стоит у нашего старого дома. Дом был все тот же, облупившаяся краска, пустые окна, но он смотрел на него, будто видел нас, молодых, смеющихся на крыльце. Я вспомнила его слова: «Я вернусь, когда буду готов». Ложь. Он никогда не был готов. Я хотела отвернуться, но что-то держало меня, может, гнев, может, любопытство. Он пошел дальше, к мосту через реку, где мы гуляли ночами. Я знала, что он вспоминал меня, нас, но это не смягчило мое сердце. Он не заслужил этого. Потом я узнала, что он был на кладбище, у могилы своей матери. Я ухаживала за ней все эти годы, приносила цветы, чистила надгробие. Он не был там, когда она умерла, зовя его. Это я сидела с ней, держала ее руку. А он был где-то там, в своем побеге, с его блокнотом и шрамами, о которых я ничего не знала. Город изменился, высотки, яркие фонари, новые лица. Но для меня он остался тем же, местом, где Артем меня предал. Он пришел в кафе на следующий день. Я стояла за стойкой, вытирая бокалы, когда дверь звякнула. Я подняла глаза, и вот он, Артем, постаревший, с усталостью в лице, но все тот же. Его взгляд поймал мой, и я почувствовала, как внутри все сжалось. Боль, гнев, воспоминания — все вспыхнуло разом. Его губы шевельнулись, произнося мое имя — Маша. Тихо, словно он боялся, что я исчезну. «Зачем ты здесь?» — спросила я, и мой голос был холоднее, чем я хотела. Он замер, будто искал слова, но я не дала ему времени. 15 лет, Артем. 15. Ты хоть понимаешь, что ты сделал?» Его глаза опустились, и я видела, как он сжался, будто мои слова били его. Он начал говорить о долгах, о страхе, о том, как думал, что без него мне будет лучше. Я не хотела это слушать. Его правда не могла стереть мою. Я ждала его годами, проверяла почту, вздрагивала от каждого звонка. Я думала, он мертв. Или хуже, что ему просто все равно. «Я хотел увидеть тебя», — сказал он, и его голос дрогнул. Но я покачала головой. «Ты сбежал», — сказала я. «Ты предал меня. Обещал вернуться, но исчез.
Я одна растила Аню, мою дочь. Ей 14, Артем. И нет, она не твоя. Но ты мог бы быть в ее жизни, если бы не струсил». Он молчал, и я видела, как мои слова режут его. «Хорошо. Пусть чувствует хоть часть той боли, что я несла». Я вспомнила ту ночь, его шаги в снегу, его рюкзак, его ложь. Я хотела кричать, но вместо этого сказала: «Уходи, Артем. Ты уже сделал это однажды. Сделай еще раз». Он ушел, и я смотрела, как его фигура растворяется в снегу. Я думала, что почувствую облегчение, но вместо этого почувствовала пустоту. Он был прав, он потерял все. Но я тоже. И я не знала, смогу ли когда-нибудь простить его за это. Я стояла за стойкой кафе, вытирая бокалы, когда Артем вернулся. Его лицо, постаревшее, с новыми морщинами и сединой, было как удар из прошлого. 15 лет. 15 лет я училась жить без него, без его лжи, без его обещаний, которые он никогда не держал. А теперь он здесь, стоит передо мной, и в его глазах что-то похожее на раскаяние. Но я уже не верю его глазам. «Маша, можно поговорить?» – спросил он, и его голос был тихим, почти умоляющим. Я хотела сказать «нет», выгнать его, как выгоняют бездомную собаку, но что-то внутри остановило меня. Может, любопытство. Может, старая боль, которая все еще жила во мне, как заноза. 5 минут, — ответила я, кивнув в сторону столика в углу. Посетителей почти не было, и я могла позволить себе эту слабость. Он сел, сгорбившись, будто нес на плечах весь этот город. Я осталась стоять. «Я был неправ», — начал он, глядя в стол. «Я сбежал. От всего. От тебя. Я думал, что так будет лучше, но... Я ошибся. Прости меня, Маша». Я молчала. Слова. Просто слова. 15 лет назад он тоже говорил слова. «Я вернусь», — сказал он тогда, уходя в ночь, оставив меня с пустотой и скомканной запиской, которую я нашла только через неделю. Я ждала его. Месяцы, годы. Писала письма, которые не отправляла. Плакала по ночам, пока не родилась Аня, моя дочь. Она стала моим спасением, моим смыслом. А Артем? Он стал тенью, которую я старалась забыть. «Прости?» – переспросила я, и мой голос задрожал от гнева. «Ты думаешь, что можешь вернуться через 15 лет и одним словом все исправить? Ты хоть понимаешь, что ты сделал? Я думала, ты мертв, Артем. Я хоронила тебя в своей голове, потому что ты не оставил мне ничего, ни письма, ни звонка, ни объяснения». Он поднял глаза, и я увидела в них слезы. Но это не тронуло меня. Я слишком долго плакала сама. «Я был трусом», — сказал он. «Я задолжал людям много. Я боялся, что они придут за мной, за тобой. Я уехал, чтобы защитить тебя. Но я не знал, как вернуться. Я скитался, работал, пил. Я пытался забыть тебя, но не смог». Его слова резали, как нож. «Защитить меня». Это была его правда, но не моя. Я вспомнила, как стояла на том вокзале, глядя на уходящий поезд. Как искала его в каждом звонке, в каждом письме. Как боялась, что он мертв, и еще больше боялась, что он жив и просто не хочет возвращаться. «У меня дочь», — сказала я, чтобы сделать ему больно. «Ей 14. Она не твоя, но ты мог бы быть в ее жизни. Если бы не сбежал». Он вздрогнул, словно я ударила его. Я видела, как он пытается подобрать слова, но я не дала ему шанса. «Уходи, Артем. Ты уже сделал это однажды. Сделай еще раз». Но он не ушел. На следующий день он пришел снова. Принес цветы, ромашки, мои любимые, будто это что-то меняло. Я выбросила их в мусорку, но он не сдавался. Он стал приходить каждый день, сидел в углу кафе, заказывал кофе и смотрел на меня. Иногда он пытался заговорить, рассказывал о своих годах в скитаниях, о стройках в чужих городах, о ночах в дешевых мотелях, о том, как чуть не умер от передозировки, но выжил. Я слушала, но не отвечала. Я не хотела его историй. Я хотела, чтобы он исчез.
Однажды он пришел с подарком для Ани, книгой, старой потрепанной, но с красивой обложкой. «Гарри Поттер», ее любимая. Я не знаю, как он узнал. Может, спрашивал у соседей. Я не дала ему встретиться с ней. Аня не знала об Артеме, и я не хотела, чтобы он ворвался в ее жизнь, как ворвался в мою. Но я оставила книгу. Аня читала ее вечерами, и я видела, как она улыбается, переворачивая страницы. Это разбивало мне сердце. Я решила поговорить с его братом, Сережей. Он был единственным, кто знал Артема так же хорошо, как я. Сережа жил на окраине, в старом доме их родителей. Когда я пришла, он сидел на крыльце, курил и смотрел на закат. Он не удивился, увидев меня. «Он вернулся, да?» – спросил он, не глядя на меня. Я кивнула. Я знал, что он вернется. Всегда возвращается, когда все рушится. Сережа рассказал, что Артем писал ему раз в год, короткие письма, без обратного адреса. Он был в долгах, в бегах, в депрессии. Но никогда не упоминал меня. Это больно укололо. Я думала, что хоть иногда он вспоминал. «Дай ему шанс, Маша», — сказал Сережа. «Он сломлен. Но он все еще мой брат». Я ушла, не ответив. Шанс. Я не знала, заслужил ли он его. Но я пошла на кладбище, к могиле его матери. Она умерла через год после его ухода. Я ухаживала за ней, пока она была жива, приносила супы, читала ей. Она умерла, зовя его. Я не могла простить ему этого, он не был там, когда она умирала. Я положила цветы на могилу и заплакала. Не за него, за себя. Через неделю я позволила Артему встретиться с Аней. Я не знаю, почему. Может, устала бороться. Он пришел в парк, где мы гуляли. Аня смотрела на него с любопытством, но без тепла. Он пытался шутить, рассказывал ей о звездах, показывал, как складывать бумажных журавликов. Она улыбнулась, но я видела, что она не его. Она моя. И все же. Когда он ушел, она спросила: «Мам, он хороший?» Я не знала, что ответить. Артем продолжал приходить. Он чинил забор у нашего дома, приносил продукты, помогал соседке таскать дрова. Он пытался быть полезным, будто это могло стереть 15 лет. Но каждый его шаг напоминал мне о боли, о ночах, когда я плакала, о годах, когда я растила Аню одна. Некоторые соседи начали с ним говорить, кто-то даже пожал ему руку. Но другие отворачивались. Он был чужим в этом городе. Однажды он пришел с письмом. Старым, пожелтевшим, в нем были его каракули. Он написал его в первую ночь после ухода, но не отправил. «Маша, я люблю тебя. Но я недостоин тебя. Прости». Я прочитала и разорвала письмо. Я не хотела его любви. Я хотела, чтобы он вернул мне те годы. Он все еще здесь, в городе. Я вижу его иногда, на улице, в кафе. Он смотрит на меня, но не подходит. Я не знаю, простил ли его кто-то. Я не знаю, простила ли я. Но каждый раз, когда идет снег, я вспоминаю ту ночь, когда он ушел. И я все еще жду, что боль уйдет. Снег падал тихо, покрывая могилу его матери белым покрывалом. Я стояла у кладбищенских ворот, не решаясь подойти. Артем был там, у ее надгробия, на коленях, будто молился или просил прощения. Его плечи дрожали, и я поняла, что он плачет. Впервые за все эти годы я видела его таким, сломленным, без масок, без лжи. Я хотела уйти, оставить его наедине с его горем, но ноги сами понесли меня вперед. Я остановилась в нескольких шагах, и он заметил меня. Его глаза, красные от слез, встретились с моими, и в них было что-то, чего я не видела раньше, правда. «Маша», — хрипло сказал он, не вставая, — «я не хотел, чтобы ты это видела». «Тогда зачем ты здесь?» — спросила я, и мой голос был холоднее, чем снег под ногами. «Зачем вернулся?» «Чтобы снова все разрушить». Он медленно поднялся, сжимая в руках старую фотографию. Его мать, молодая, улыбающаяся. Я узнала ее, я приносила ей цветы, когда он исчез. Я ждала,
что он скажет что-то банальное, опять попросит прощения, но он заговорил, и его слова были как удар. Я не просто сбежал, Маша. Меня заставили. Он сделал паузу, будто слова жгли его. Я задолжал людям. Опасным людям. Они угрожали тебе. Сказали, что если я останусь, они найдут тебя, сделают больно. Я ушел, чтобы ты жила. Я замерла. Его слова звучали как оправдание, но в его голосе была боль, такая же реальная, как моя. Я вспомнила те ночи, когда он возвращался домой поздно, с пустым взглядом, с синяками, которые он объяснял, упал на стройке. Я не верила ему тогда, думала, он врет, чтобы скрыть пьянки или измены. Но теперь я видела, он не лгал. Не совсем. Почему ты не сказал мне? Мой голос сорвался. Я бы уехала с тобой. Мы бы справились. Ты бы не уехала, ответил он, качая головой. Ты бы осталась ради мамы, ради города, а я? Я был слаб. Я думал, что без меня тебе будет лучше. Я ошибся, Маша. Я ошибся во всем. Я почувствовала, как слезы жгут глаза. 15 лет я ненавидела его за предательство, за то, что он бросил меня. Но теперь я видела, что он тоже был жертвой своих страхов, своих долгов, своей слабости. Это не снимало с него вины, но делало его человеком, а не монстром, которого я создала в своей голове. «Ты убил меня, Артем», — сказала я, и слезы наконец потекли. «Ты убил нас. Я любила тебя. А ты ушел». Он шагнул ко мне, но я отступила. Его рука повисла в воздухе. «Я все еще люблю тебя», — прошептал он. «И я ненавижу себя за это». Я повернулась и ушла, оставив его у могилы. Снег падал, заглушая его шаги, его дыхание, его боль. Я не знала, смогу ли простить. Но я знала, что он больше не чужой. Прошел год с тех пор, как Артем ушел. Город снова накрыл снег, но теперь он не будил во мне старых ран. Я научилась жить без его тени, без вопросов «почему» и «а если бы». Аня росла, ее смех заполнял дом, и я чувствовала, что все, через что мы прошли, сделало нас сильнее. Но прошлое не отпускает так легко. Однажды утром я нашла письмо в почтовом ящике. Простой белый конверт, без обратного адреса, с моим именем, написанным его почерком. Я сидела за кухонным столом, крутя конверт в руках. Аня была в школе, и тишина давила. Я боялась открыть его. Что он мог написать? Еще одно извинение. Еще одну ложь. Но любопытство победило. Я разорвала конверт и достала листок, исписанный его аккуратными, чуть дрожащими буквами.